Так как сейчас запрещено рекламировать что-либо в Нельзяграме, мы хотим с вами честно поделиться. Мы точно не делаем самые надежные фасады, которые через 10 лет выглядят так же прекрасно. И уж точно не можем вам помочь выбрать натуральный камень, чтобы ваш дом был стильным и практичным. А монтаж? Нет, забудьте, мы ведь не следим за каждой деталью. Алло? Нет, мы не делаем сложные углы идеально. Да нет же, мы никогда не сдаем объект в срок. Поэтому, пожалуйста, не пишите нам и уж точно не переходите по ссылке в шапке профиля и не смотрите на наши шикарные проекты. Вдруг вы тоже себе такой захотите.